Анатомические дыхательные пути делят на верхние и нижние. При этом граница между ними проходит по нижнему краю гортани. То есть нижние дыхательные пути, они начинаются с трахеи. Функционально дыхательные пути делят на проводящий отдел и респираторный отдел. В процессе дыхания воздух проходит через носовую полость, попадает в глотку, гортань, далее переходит в трахею, проходит через главный бронх, долевой, сегментарный, субсегментарный, проходит через мелкие бронхи и попадает в терминальную бронхиолу. Как раз таки терминальной бронхиолой и заканчивается проводящий отдел дыхательных путей. Далее начинается респираторный отдел. Он представлен ацинусом, то есть это структурно-функциональная единица легкого, которая включает в себя респираторные бронхиолы, они бывают первого, второго, третьего порядка, альвеолярные ходы, мешочки и альвеолы. Как раз таки тут и происходит диффузия кислорода и газообмен.